нашего боя. Что ж, помолчи. Эта женщина ничего не понимает в искусстве. Совсем-совсем ничего. Как же тяжело живется талантом в наше время. Тося! Дура, в лес подула! Сам дурак! Кошка драная! Я тебя поймаю, не съем! А смотри, не поймаешь. Ни меня, ни сороки, ни вороны, ни любой другой птицы. Я поймаю тебя, и всех твоих друзей поймаю, и всех птиц на земле тоже поймаю, и съем! Не объешься? Всех я вас, пожалуй, есть не стану, а лучше свяжу вас крепкой тонкой ниткой, привяжусь к вашим хвостам и улечу вместе с вами. Далеко собралась? Я не знаю, Париж, Лондон, Москва. Понимаешь, у меня талант. Мне нужно петь, а в этой дыре звери ничего не понимают в искусстве. Это у тебя-то талант? Ха-ха. Это не на твоего ли таланта? Соседка с 5-го этажа собирается жаловаться в милицию, чтобы выселить из вашего дома всех кошек. Мяу! Эта женщина ничего не понимает в искусстве. В другом-то месте тебя-то, конечно, оценят. Ах, уж побольше, чем здесь. Так что же ты сидишь здесь? Ведь до Москвы можно добраться и пешком. Знаешь, Серый, не пришел еще мой час. Я свободная, красивая кошка. Я не Серый, я Сергей. Серый, это ты. Серый, ты окно не перепутал? Я пепельная блондинка. Я иду от вас. Знаете, кого потеряли? Да ты просто боишься, потому что не умеешь охотиться. И в жизни своей не поймала ни одной птички, ни одной мышки. И если бы не соседи, что тебя кормят, тебе давно бы пришел каюк. Дурак, дурак! Мяу! Кошка драная. Я не дурак, курит товар, спички ворует на доме, дома не ночует, на старом тополе воробьев целует. Еще чего. И как всегда, одни расстройства. Мяу, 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 мяу. Здравствуйте! Привет! Только давай без глупостей. Я сильная, здоровая птица, перешибу крылом, будет больно. Я и не собиралась. Нет, я, конечно, птиц ловлю в большом количестве, но вас в друзьях не было. Давайте лучше знакомиться. Меня Тося зовут. А вы как сюда попали? Прилетел. Я посижу здесь немного. Пожалуйста, пожалуйста. Знаете, сегодня такой необычный день, и никого нет. Обычно ко мне приходит столько гостей. И кошки, и собака, и соседка наша снизу, старушка одна. Приходит и начинает Тося спой, будто бы я магнитофон какой-то в самом деле. А сегодня я решила никаких. У меня выходной. Баста. Я тебе помешал? Нисколечки. А хотите, я вам спою? Что, прости? Хотите, я спою вам песню? Что ж, если хочешь. Я когда-то тоже увлекался музыкой. Лет 500 назад, что ли. О, 500 лет назад? Ну, тогда вы меня поймете. Приятно иметь дело с профессионалом. Подождите! Мне неудобно, но это очень срочно. Подождите, как вас зовут хотя бы? Люди называют меня птицей Феникс. Мое имя рифмуется с именем моего рода. Я птица Феникс по имени Феникс. Вот такой вот в своем роде каламбур. А вы знаете, я сегодня не в голосе. Вчера был большой концерт, и я надорвала связки. Меня вызывали на бис целых 2, 3, 4, 12 раз. А я вижу, вы устали. Знаете, я тоже люблю посидеть в тишине, когда все время на репетициях, работаешь со звуком, все время эти увертюры, оперы, концерты. Так приятно иногда послушать тишину. Да,
Я предпочел бы сейчас посидеть без пения и лишних разговоров. Подожди. Тишине. Как разговор может быть лишним? Любой разговор это так интересно. Мы вот с вами, например, еще не знакомы. Нет, я, конечно, знаю, как вас зовут, но кто вы, откуда в наших краях. Если честно, я никогда в жизни не видела такой огромной птицы. Вы, наверное, хорошо кушали в детстве, да? Я не помню, к сожалению. Мое детство пришлось на 70-е тысячелетие до нашей эры. Ты можешь представить себе, как это было давно? Если честно, я умею считать только до 11. Это не имеет значения. Еще как имеет. Если вы летите до ближайшей помойки, то там местные собаки и голуби поделили между собой территорию, и всем в плане подкрепиться вышел большой облом. Но я знаю место, где можно безбоязненно поужинать. Прости, но я не понимаю. Как вы не понимаете? Вы есть хотите? А нет, спасибо. Фениксы редко едят. Последний раз я ужинал со своим приятелем год назад, кажется, в Лондоне. В Лондоне? Вы были в Лондоне? А что? Лорд Феникс, я должна вам сказать. В общем-то, у меня талант, мне нужно срочно поехать либо в Москву, либо в Лондон, либо в Париж, иначе жизнь моя будет окончательно загублена. Птица Феникс, вы ведь такой хороший и такой большой. На вашей спине поместилось 4 кошки, если вы свернулись клубочком. А я такая маленькая, такая талантливая. Возьмите меня, пожалуйста, с собой в Москву. Но я не лечу сейчас в Москву. А куда? Это мое личное дело. Я здесь с ума сойду! Но ведь у тебя же много... Да, у меня много поклонников, но они мне все надоели. Тося, прости, но мне пора лететь. Подождите, Мне пора. подождите, я все равно улечу вместе с вами! Отцепись от меня, нелепое создание! Не могу! Высоко! Ты кошка, прыгай! Я кошка, а не самоубийца! Зачем ты вообще в меня вцепилась? Я охотилась! Самоубийца! Я кошка! А если я тебя сброшу? А если я тебя вытяну вперед из хвоста? Вези меня, птица Феникс, дороги страны! Все, я снижаюсь и сброшу тебя у ближайшего дома! А когтями по шее! Ты меня шантажировать будешь? Птица Феникс, пожалуйста, забери меня с тобой в Москву! Так что ты там делать? Есть! Ну ты пропадешь там одна. Не пропаду, тебе жалко, что ли, да? Да пожалуйста, полетели, но ты учти, я с тобой возиться там не буду. Оставлю тебя там, потом не жалуйся. И не буду! Как скажешь, влетаем в облако. Там мокро. Мокро! Не царапайся. Ну вот, ты в Москве, в самом центре. Ты довольна? А где красные ковровые дорожки? Фотографы, аплодисменты. Фотографы просили передать, что задерживаются. Все, пока. Приятно было познакомиться. Давай лапу у рыбула. А, птица Феникс, а куда ты летишь? Это не имеет значения. Не имеет значения. Куда вы летите? Это мое личное дело. А, боже мой, ну личное всегда самое интересное. Так вы мне расскажете? Расскажите, пожалуйста. Ну хорошо. Я лечу в Марокко. Марокко это где? Это в Африке. А, в Африке. А зачем вы туда летите? Я лечу к солнцу. В отпуск собрались, да? Какая разница? Как какая разница? Может, я тоже хочу в отпуск? Что? Нелепая провинциальная кошка. Я привез тебя сюда на своем гору. Вот тебе Москва, гуляй по ней сколько хочешь, становись знаменитостью или чего ты там мечтала. А где здесь жить буду? Ты меня об этом спрашиваешь? Все
Все, пока. Я улетел. Ну и лети в свой скворечник. Ничего мне от тебя не нужно. Гражданочка! А вы, простите, какими судьбами в нашем районе? Я прилетела сегодня утром, полчаса назад. Так сказать, покорять ваш город. Все дураки к вам едут. Помолчи, Шустрый. И чем вы хотите, так сказать, покорить наш город? Шустрый, и чем вы хотите покорить наш город? Я певица. Певица. Это интересно. Как вас зовут? Кошка Тося. Я. Ягель? Ого. А это мой помощник Шустрый. Тося, а не могли бы вы нам что-нибудь спеть? Спеть? Да запросто. Хватит, спасибо, достаточно. Вы очаровательно поете. У вас талант. Я-то в этом бог знает. Видите ли, Тося, дело в том, что я музыкальный продюсер, кошачий хор, собачий рок-ансамбль, поп-группа «Обворожительная сорока». Слышали? И это все я. Вот это да, вот это мне повезло. А вы знаете, выступая в разных жанрах... Очень интересно. Тося, а не согласитесь ли вы прогуляться со мной до моего офиса? Там у меня музыкальная студия, где вас с удовольствием послушают. Конечно. А вы приехали одна или, может быть, вас кто-то сопровождает? Одна. Меня привезла сюда одна старая ворона, но она улетела куда-то. В Отлично. общем, ничего серьезного. Замечательно. Ну, тогда вперед. Куда вы ее повели? Ты зачем сюда прилетел? Немедленно запрыгивай ко мне на спину. Мы улетаем. Не понял. А это что? Один старый приятель, серьезно. Мы никуда не уходим, она сама по собственной воле. Забирайте, если хотите. Иди сюда, мы полетели. Что, решил к моей будущей славе примазаться? Нет уж. Да иди куда хочешь. Ага, Я улетел. лети, птичка. Подожди нас здесь, Тося. Одну секунду. Нам с моим помощником надо посоветоваться. Зачем в терапии так долго зубы все это фигнешь? Зубы! Помолчи, я не занимаюсь торговлей, как ты. Я занимаюсь чистым искусством. Кстати, как ты думаешь, сколько нам даст за нее старик Скорняк, а? У нее хорошая шкурка, пушистая. Я не спрашиваю тебя, какая у нее шкурка, я спрашиваю, сколько он за нее нам даст. Я думаю, старик даст нам мешок костей, если будет хорошее настроение. Ты уверен, Шустрый? Нет, ну... Никаких но. Послушай, если он не даст нам за нее костей, ты лично их достанешь до меня. Ты понял? Я думаю, старик будет хорошее настроение. За такую штуку можно и колбасы съесть. Ну что ж, подойди ко мне, котейка. Мяу. Подойди сюда. Ау! Вы что делаете? Ау! Не волнуйся, рассмотрю фактуру. Профессиональный жаргон, извини. Дело в том, что мне надо досконально знать артиста, которого я собираюсь продюсировать. Ну тогда ладно. Тося! А куда вы хотите поехать на гастроли для начала? В Лондон? Или во Францию? Лондон, Париж, ты такая непривередливая. А где ваша студия? А здесь рядом. Только для начала нам надо дождаться одного очень важного человека. Он, кстати, директор музыкальных передач. Если ты ему понравишься, клип на MTV тебе обеспечен. Кстати, а вот и он. Кис-кис-кис-кис. Вы який хороший гость. Я бы его видел. Ну, придумали себе Отличная шкурка. Вы старались, шаг. Ясно. Получите остатки куриного супа. Что я тебе говорю? Куриный суп клевый или да? Вы директор. Заткнись, воротник. Что происходит? Мяу. К сожалению, Тося, мертвые не имеют права голоса. Подождите, вы уже обещали. Это Москва, директор. Я обманули тебя, дурочка! Мяу.
еще раз ослушаешься меня, я даже крылом не пошевелю, чтобы тебя спасти. Ясно тебе? Ясно. А куда мы летим? В Париж. Ура! Даже не думай. В Париже я попрошу одну свою знакомую немедленно отвезти тебя домой. У меня нет времени делать такой крюк. Я и так из-за тебя кучу времени потерял. Ой, птицы пели, ты всегда опаздываешь. Потому что магнитная буря такой силы на Солнце случается лишь раз в 10 тысяч лет. А зачем тебе магнитная буря? Любопытные Варваре на базаре хвост оторвали. Ну, хорошо, что? Вылетаем в облако. Что? Париж? Опера! Это Монмар. Не таким я себе представляла свой круиз по Европе. Ты хочешь домой? Домой? Нет, на моем, конечно же, чердаке было сухо и не так холодно, как здесь. А как же твои поклонники? Они, наверное, скучают по тебе. Не так уж много у меня было поклонников. Так, пару десятков восторженных Я Мы не можем заявиться к Матильде раньше 7. Это еще почему? Она приличная женщина, мы можем скомпрометировать ее ночным визитом. Поставить в неудобное положение. У нее роман с одним орлом из зоопарка, и он необыкновенно ревный. Я так опаздываю. Ужасно, все ужасно. Птица, Феликс, а что ужасного-то? Почему ты все время спешишь куда-то накопаться? Я спешу, потому что встретил на своем пути глупую провинциальную кошку, которая вздумалась прокатиться на мне, из-за которой я должен сейчас лететь в Париж, в Москву, а потом еще черт знает куда. Птица, Феликс, не злись, пожалуйста. Ты завезешь меня к своей Матильде, я поживу у нее недельку-другую, а ты полетишь куда летел. Так куда ты все-таки летишь? Это не имеет значения. Ну, раз не имеет значения, значит, можно рассказать. Господи, ну как я устал. Почему я должен тебе что-то рассказывать? А, не хочешь, как хочешь. Я знаю! У тебя романтическое свидание у Марокко, да? Если. А ты вообще знаешь, кто я? Ну, как кто ты, птица Феликс? Феникс. Я птица Феникс. Мне 100 тысяч лет. Я видел все, что есть в этом мире, и даже больше. Я видел атлантов и майя, и древних римлян. Я был знаком с великим волшебником Мерлином. Все они умерли. И атланты, и майя, и даже Мерлин куда-то исчез, а я все живу. Мои друзья, мои любимые умирали на моих глазах, а я птица Феникс. Я возрождаюсь даже из пепла много тысячелетий подряд. Я хочу умереть, понимаешь? Я безумно устал жить. Раз в 10 тысячелетий на Солнце случается магнитная буря, и лишь она способна уничтожить меня. Я все рассчитал. Вылетать нужно из Марокко, закрыть глаза и лететь к Солнцу, пока не сгоришь. И лишь в этот день я могу умереть. И если я опоздаю, мне придется ждать еще 10 тысяч лет. Ты можешь представить себе, что такое 10 тысяч лет? Ага. Феликс, я образованная кошка и умею считать до 10. Только вот не пойму, зачем тебе умирать? Ты такой крутой, ты был в Лондоне, в Париже, у тебя столько друзей. Я бы на твоем месте просто пела бы от счастья. Да, но только петь сейчас не нужно. Да ладно, глупости все это, не обращай внимания. А знаешь, Феликс, у меня тоже была тяжелая жизнь. Я переживала и взлеты, и падения. Как-то раз я подалась кошке, которая была старше меня на полгода. Нет, на 2, нет, на 4. На 10 лет. Я тебя так понимаю. Жизненный опыт – это тяжкое бремя.
Я повысяла у себя на чердаке. Ставлю с колонну. И думаю, почему я не собака? Так хочется завыть на луну, но мне нельзя, я ведь кошка. И тогда я начинаю петь. Вот такую вот песню, например. Не нужно. Уже рассвело, мы можем лететь к Матильде. Залезай ко мне на спину. А Матильда, она добрая. Она разрешит мне пожить у нее? Ну, капельку разрешит? Не думаю. Но ты можешь попробовать ее уговорить. А лодка сломалась и печенье, и тосты, и крошки, столько крошек. Я думал, на лодке и печенье, и тосты, и розовое пирожное. По Маркесу, продукты в карте, выгнали дорогая Пангинова, дорогая Перекатного, дорогая Маркеса. Все, продукт, потому что он дурак. А в прошлый раз ты помнишь, ты съела целый килограмм засахаренных орешков. Целый килограмм. Ты тоже помогал мне есть орешки, ты тоже помогал. У тебя перо выбилось на голове. У тебя перо выбилось. Иди сюда. Я поправлю. Это так модно. Это молодежный стиль. Иди сюда, я кому сказала. А то получишь клюком по затылку. Иди сюда. Ты все продул. Это можно было продуть мне в наличии 4 козыря. Дурак. Непроходимый дурак. Марк и Флорка, успокойтесь. Что происходит? Где Матильда? А Матильда подхватила дружка под крылышко и улетели с ним в Лондон. Она так хвастается им, так хвастается. Он молодой. Она ему говорит: молодой мой орленочек. Он ей приносит ананасы в клюве. Там был ужасный побег. Ужасный. Об этом писали все газеты. Внимание, внимание! На глазах посетителей парижского зоопарка огромная птица перекусила клювом прутья клетки и выпустила его на свободу. Они улетели за облака. За облака, представляете? Но что это была за птица? А? Неужто это птица Феникс? Вот что вы говорите! Это мифическая птица! Ужасно, ужасно. Они улетели в Лондон. Матильда прихвастается. Орленочек, помимо орленочек, принеси мне ананасик. Ей 78 тысяч лет, она старушка, боже мой. Матильда только и делает теперь, что принимать гостей во рту. Ах, мой милый орленочек. Ведь ты старушка, ты старая вечница. Попугайка облезла. Да? Но я так одинока и хочу любви, любви все возрасты покорны. Да, мой орленочек, кар-кар-кар-кар-кар. Не смей так говорить о Матильде. Она наша хозяйка. Что? У кого-то прорезался голос? Или, может быть, ты в нее влюблен? Нет, нет, вовсе нет. Тогда скажи, Матильда старая перечница, а Лорка? Матильда, старая перечница Лорка. Кто у нас Лорка? Я тебя спрашиваю, кто у нас Лорка? Лорка Сой, А еще? А красавица, еще? умница, Еще? райская птица. Ест много. Что? Что ты сказал? Иди сюда, я кому сказала. Теперь я повыдергиваю из хвоста и на шляпы прямо. Иди сюда, я кому сказала. Они не меняются. Вот это, наверное, и называется любовь. Давно знаешь. Есть тебе того времени, как они Матильде в прислуге. Вообще-то, подумал, они управляются неплохо, но такие сплетники. Значит, Матильда улетела в Лондон, и я не проживу у нее в Париже, да? Значит, Что теперь делать? ты себе даже представить не можешь, как я опаздываю. Ты оставишь меня здесь, да? Что с тобой делать? Я ужасно опаздываю. Матильда меня убьет, но кроме нее я даже не знаю, кому поручить это дело. Придется лететь с тобой в Лондон. Птица Феникс самая лучшая птица в мире. И хорошо, что никакой дурацкой Матильды нет. И ты сам мне покажешь Париж. Но, полегче на поворотах, не стоит называть ее дурацкой. Матильда все-таки моя первая жена. Жена? Ну да.
Что-то вроде того. Залезай на спину, поедем показывать тебе Париж! Это Монмарт! Ого! Елисейские поля! А это? Угадала? Это башня! Как ее? Эва! Точно! А хочешь спустимся вниз? Там неподалеку Лувр. Я всегда хотела увидеть настоящий парижский театр. Тогда летим в Гранд-Опера! Прямо из зрительного зала выскочил маленький серый котенок. Укусив за ногу исполнительницу, котенок тут же принялся громко мяукать и кричать. Да так, что перекричал целый оркестр. Я не кричала, я пела. Когда же выбежали работники сцены, из глубины зала появилась невероятных размеров птица. Она клювом ухватила котенка за загривок и под неумолкаемые аплодисменты зрителей скрылась под куполом театра. До сих пор зрители Гранд-Опера терзают себя загадками. Было ли произошедшее во время спектакля трюком, или же все, что происходило в тот вечер на сцене, чистейшей воды трюк с использованием сложнейшей техники? Что там творится? Какая толпа! Билетов не достать! Я думала, они подерутся, эти два молодых месье. Лорка вчера летела за провизией и видела такую толпу у театра. Лорган полетела за провизией, а Маркис дрых дома. Лорка думала, что они подерутся. Лорка думала, потому что Лорка умная, а Маркис дурак. Лорка, обжора! Маркис дурак. Лорка обжора! Лорка обжора! Лорка обжора! Обо мне пишут в газетах, я сейчас в обморок грохнусь. Давай только не сейчас. Нам пора лететь. А мы что, не полетим в газеты? А зачем нам лететь в газету? Ну как, брать у меня это, интервью? Интервью? Да. А хочешь я сам возьму у тебя интервью? Тося, Да. а как это вы добились такого оглушительного успеха? А не как? Наверное, благодаря вашей исключительной невежественности и неумению вести себя в приличных местах. И пускай. Феликс, они ведь мне аплодировали. И что из этого? Как что? Они и тебе аплодировали тоже. Я не заметил. Как это можно было не заметить? Мы стояли с тобой на сцене. На нас светил свет, все нами восхищались, нам аплодировали, Феликс. Разве ты этого не заметил? Нет. Как можно было не заметить? Вот я в тот момент была счастлива. Счастлива? Да. Ну и хорошо. Феликс, тебе совсем не было радостно? Вот капель. Глупая кошка, считай, что я был счастлив, потому что ты была счастлива, а сейчас полетели, залезай ко мне на спину, нам пора. Ты даже представить себе не можешь, как я опаздываю. Как я падаю, да, Феликс, но у меня же, ты же знаешь, самое лучшее поведение на свете. Ага, и даже самый лучший голос. Полетели? Полетели. Ладно, почему мы прилетели туда, а не прямиком к Матильде? До рассвета осталось недолго. А где она хотя бы живет? Она всегда в Лондоне останавливается здесь неподалеку. Где? Королева Великобритании подарила ей отдельные апартаменты. Ну только это большой секрет. Ай, почему это должно быть секретом? Что за вопрос? Если секрет, то это значит, что его обладательница не желает выносить эту новость на обсуждение широкой аудитории. А если бы мне королева Великобритании что-нибудь подарила, попробовал бы кто-нибудь в нашем дворе не знать этой новости. Матильда другого склада характера. Но я тебя прошу, не высказывай при ней, пожалуйста, своей осведомленности. Осведомленность я готова не высказывать, но когда мы к ней пойдем. Как только рассветет. Ой,
почему мы должны ждать, пока расцветет? Потому что неприлично заявляться к даме ночью. Почему все должно быть прилично? Потому что такие правила. Только потому, что мы заявимся к Матильде с рассветом, не думаю, что она будет к нам лучше относиться. Помолчи. Ты ничего не понимаешь в хороших манерах. А ты вот весь из этих хороших манер неприлично то, неприлично Помолчи. Это мое личное дело. Ах, твое личное дело. Да. Феликс, ответь-ка мне на один вопрос. Опять ночью посреди улицы. Прилично? Вверх наглость. Отлично. Я ненавижу ваши дурацкие манеры. Замолчи. Мой маленький Рокет Самуэль споет о ваших дурацких манерах. Замолчи, не перебудешь без слова. Заткнись, и, может быть, я Прекрати. замолчу. Никогда и ни за что. Я замерзла, меня Заткнись! Пожалуйста. Пожалуйста. Прости. За что? За то, что я нагрубил тебя. А разве ты меня нагрубил? Выходит, что так. Ах, забей. Что? Ерунда. Феликс, прости меня. Забей. Ну что, друзья, расправляем крылышки и летим ко мне греться. Живо! А можно я на спине у Феликса что-нибудь другое вместо крылышек расправлю? А ты не боишься свалиться со спины во время полета? Как это мило просыпаться по утрам. Что, мой орленочек? Ты сегодня отлично выглядишь. Прекрати мне льстить, Виктор. Дай поцелуй тебя в клюве. Летим! Летим! А он милый. У тебя хороший. Я знаю, он молодой, а мне 78 тысяч лет. Мне 100. А вот эта квартирка, я понимаю. На этом чудаке можно концерт устраивать. Мы с Матильдой иногда играем здесь в лёгкие догонялки. Это как? А вот так, догоняй меня! Сколько тебе было, когда ты встретил Эм? Примерно как тебе. Эх, значит, мне это предстоит пережить. Ты очень страдал, когда Эм умерла. Нет. Врешь. Это наглость, я не умею летать. Но зато я умею прыгать, ты говоришь. А теперь ты! А, не улепетывай. Так нечестно. Ага, погоди, кошка без крыльев! Кошка без крыльев! Врешь. Пожалуй. Мы прожили долгую и счастливую жизнь. Ну ведь ты ее любил. Не начинай. От таких разговоров во мне просыпается тоска. Мне это предстоит. Иногда я думаю, давай же, дурак, улетай. Лучше ты переживешь меня в своем сердце и забудешь, чем я переживу тебя. А он уверяет, что любит. И пусть. Живи пока есть зачем. А у меня есть выбор. Оказывается, есть. Не понимаю. Я нашел в средневековой книге, один колдун завещал ее моему приятелю. Раз в 10 тысяч лет на солнце случается магнитная буря такой силы, что способна испепелить даже птицу Феникс. Так что она больше никогда не возродится. Я все рассчитал. Вылетать нужно из Марокко, закрыть глаза и лететь к солнцу, пока не сгоришь, чтобы наверняка. И ты решился? Да. Ты со мной? Раз в 10 тысяч лет. Да. И не днем раньше. Нет, Феликс. Пожалуй, нет. Я, конечно, стара, но еще не настолько. Поживу еще. И это правильный ответ на вопрос. А ты? А что я? Живу, не приходя в сознание. Летаю из города в город, из страны в страну. И так сотни тысяч лет. Да ты и сама все знаешь. После этого жить стало как-то тоскливо.
Ну, может быть, все еще переменится, ты влюбишься и начнешь новую жизнь. Нет, Матильда, уже не влюблюсь. А что это за подруга с тобой? Это твоя кошка. Ты где ее нашел? Ты глупый, смешной котенок. Нигде не нашел, она сама прицепилась. Правда, в последнее время я стал переживать за нее, и мне это не нравится. Почему? Я не хочу никому привязываться, ведь я все решил и все рассчитал. Это твой выбор? Да. Мне будет не хватать тебя, Феликс. Увидимся в другой жизни. Ведь когда-нибудь и ты решишься. Может быть, и для фениксов существует рай. Нас? В рай, да ты шутишь? Мы так долго жили, что заслужили хотя бы покоя. Но, Матильда, у меня к тебе одна просьба. Отвези, пожалуйста, Тосю туда, куда она попросит. Она живет в Екатеринбурге. Это где? Это на Урале. А, это там, где живут шаманы. Нет, шаманы живут в другом месте, а на Урале город. И довольно красиво, надо сказать. Ну хорошо, мы с Виктором давно мечтаем о путешествии на север. Так когда ты вылетаешь? Завтра. Ну что будет переживать о тебе? Не думаю. А если и будет, вы похвалите ее голос, и все забудется. Похвалите ее голос? Она считает, что хорошо поет. Да, Виктор тоже мнит себя великим философом. Господи, что случилось? О боже, он живой! Он живой, боже! О боже, он живой! Я чуть не задавил котенка! Как он очутился на дороге? Я не котенок, я кошка. Какой милый котенок! Ты испугался? Это все мне? Это фотографирует меня? Я чуть не задавил этого маленького котенка. Судя по запаху и отсутствию противоблошиного ошейника, он бездомный. Я забираю его. Он будет и останется жить у меня. Хотите, я знаменитость? О, боже мой, всем с ума сойдет, как только узнать. Фотографируйте меня! Я разрешаю! Успокойся. Она у сэра Элтона Джона. Он достойный человек, он ее не бросит, ей там будет хорошо. Я не доверяю ничему, что выносится на странице газеты. Как это там? Что с ней? Все будет хорошо. Она у нас теперь знаменитость. Матильда, я тебя прошу. Я умоляю тебя, Матильда. Не бросай ее, справляйся о ней хоть иногда. Хорошо ли ей там живется, счастлива ли она там? Слушай, а почему бы тебе самому не остаться и не справляться о ней? Нет, Матильда, нет. Ты знаешь, я все рассчитал. Но обещай мне, Обещаю. как феникс фениксу, О, Господи, ну к чему эти средневековые традиции? Ну, хорошо. Как феникс фениксу, я тебе это обещаю. Я думала, сойду с ума. Шоу-бизнес требует стопроцентной отдачи. Всем привет, я ненадолго. Мне нужно выспаться перед съемками, потому что завтра мне на сумасшедший день. Сначала грипп, потом съемки в клипе, потом у меня фотосессия. Элтон сказал, что я просто очаровательна. А потом вечер в честь меня.
Я, наверное, составлюсь раньше времени. Тося, помолчи хоть минуту. Как ты? Как видишь, Феликс, мя. Людям нашей профессии некогда думать о собственном состоянии. Ты счастлива? Если честно, я просто в шоке. А ты у нас теперь мировая звезда. Это еще громко сказано, но он сказал, что я стану лицом его нового альбома. Если ты счастлива, то я очень рад за тебя. Завтра, как я уже сказала, состоится вечеринка в честь меня. Соберемся узким кругом друзей, придут знаменитости, и я бы хотела видеть там вас. Мы с Виктором Пас. Нам надо слетать в Эдинбург на пару дней. Одна моя знакомая пригласила нас на столетний юбилей, мы никак не можем ей отказать. Матильда, ну может быть все-таки залетим на секундочку к Тосе, а потом уже рванем к твоей столетней. Что, Аленочек? Нет, я тебя ни в чем не ограничиваю, ты можешь лететь куда хочешь, слетай на вечеринку, тебе надо развлечься, ты молодой, я все прекрасно понимаю. Я понял, я с тобой. Я не настаиваю. Я с тобой. Дай поцелую тебя в клювик. Боже мой, Феликс, а ты? Пожалуй, я буду там ниже. Феликс, пожалуйста, это ведь моя первая вечеринка, а ты главный гость. Ну, если ты настаиваешь, то тогда я прилечу. Феликс, ты даже не представляешь, в каком крутом доме я живу. Да, каждой кошке важнее всего найти свой дом. Так говорила моя бабушка. Она была права. Поздравляю тебя, Тося. Ты смелая и красивая кошка, и ты добилась своего. Спасибо, Феликс, ты тоже славный. Зато в следующем году я запишу свой собственный альбом, а пока что поделать придется поработать с моделью. Не смешно, собака Джон Роулинг. Ты такая милая, нам должны с тобой познакомиться. Вы тоже все такие здоровские, а меня Тося зовут. Тося. Ну, Тося, с ударением на последний слог на французский манер. Тося. Милая, тебе непременно нужно взять псевдоним. Что-то типа Тиси, Китси, Пифи, Пуфи. Пуфи, ничего. Что поделаешь, милая, шоу-бизнес жесток. Придется многое в себе поменять. Да, ну, И во внешности тоже. у Тоси очаровательная мордашка, а по мне так простовато. Приношу свои извинения за опоздание. Феликс, ты прилетел. А кто это? Это, кажется, какая-то огромная птица. Попугай Роберт. Это Феликс, он мой друг. Мы вместе с ним прилетели из одного города. В общем, он мой друг. А он милый. Что ты должна мне милого? По мне так слишком старомоден. Фу. Ну что, братишки и сестренки? Братухли? Да! Давайте зажжем по полной в этой дыре! Встречаем кроликом Челси, вам не придется
не успел с тобой как следует попрощаться, там было очень шумно. И Почему ты улетаешь? мне пора. Я очень рад за тебя, но мне правда пора. Я думала, после того, как все наладилось, ты останешься жить со мной. С тобой? Ты мне нужен, Феликс. Спасибо за приглашение, конечно, но я не привык к такой обстановке, мне претит все блестяще. Значит, ты не останешься? Нет. Хорошо. Тогда и я не останусь решено, я лечу вместе с тобой. Разве ж ты не знаешь, куда я полечу? Знаю, мороз, как солнце, я полечу с тобой. С ума сошла? Тебе нужно быть среди своих. Но я хочу быть с тобой. Мне 100 000 лет. Феликс, поехали домой. Да у меня нет дома. У меня есть дом, мой чердак. Теперь это и твой дом тоже. Нет, глупая кошка, не приставай ко мне, я лечу к солнцу. Феликс, у кошки 9 жизней, разве ты забыл? Нет, прости, но мне пора лететь. Феликс, все равно я улечу вместе с тобой. Мяу! Коль, мяу. Я всем собакам во дворе расскажу, они тебя искусают. Дурак, дурак, дурак. Мяу. Лорка, обжора. Маркис, дурак. Маркус, Лорка. Мы летим уже целый день. А все потому, что у Маркиса слишком короткие крылья. А все потому, что Лорка слишком толстая. Вам стало скучно сидеть в Париже. Нет, нам никогда не бывает скучно. С моим мужиком не соскучишься. С моей женушкой. Помолчи, я приличная попугайка. Она приличная попугай, но с ней не соскучишься. Наша с Матильдой старая знакомая празднует столетний юбилей в Петербурге. Мы опаздываем, ужасно опаздываем. Шевели крыльями. Ты замерз? Я не замерз. А мне кажется, ты замерз. Давай повяжем шарфик на шею. Все в порядке, нужен никаких шарфиков. А я сказала, давай повяжем шарфик на шею. Иди сюда, я кому сказала? У тебя нет шарфика. Иди сюда, я кому сказала. А у меня есть шарфик. Она мне определенно кого-то напоминает. Я люблю тебя, дура, а ты мне все время колотишь, дура. Что ты сказал? А дура только и говорит. Что ты сказал до этого? Я сказал, что я люблю тебя. Ой, любишь, мой попугайчик. Отсюда у тебя крылья. Она мне определенно кого-то напоминает. Дурак, дурак, дурак. Кошки 9 жизней. И не нужен ты мне ни скаленький. Феликс, если тебя уже нет. Раз, два, три. Феликс, если ты на небе, то мы с тобой обязательно встретимся. Феликс, ты прилетел? Как ты меня нашел? Я давно хотел сказать, у тебя чудесный голос. Правда? Лучше любой сигнализации. Слышно на расстоянии 5 километров. Феликс, а куда мы летим? Домой.
слова любви, безумный сердец, слова его, слезы на конец. Я уже кровь не будет, зорко рассветет, и сумраке начнет, умрет, берет, но не берет поклон, и все вернет. Замечательному молодежному такому коллективу разрешите мне сказать огромное зрительское спасибо и пожелать вам дальнейших творческих успехов. Спасибо за те счастливые минуты, которые вы нам сегодня подарили. Пускай будет любовь, пускай будет вечная любовь, пускай всегда вас любят так, как мы сегодня полюбили, как полюбили благодарные сморгонские зрители. Спасибо вам огромное. Огромная благодарность этим замечательным артистам всем, а еще есть руководитель, режиссер, уважаемая Татьяна. Вот эти все цветочки я дарю по 7 цветочку. Вот, а вам дарю наши сердца. И они сегодня бились в унисон с вами, со всеми артистами. Приезжайте к нам. Кроме нашего режиссера Татьяны Виноградовой, мы бы хотели поблагодарить композитора Андрея Терентьева и балетмейстера Юрия Лапшина. А дальше прекрасный город Сморгон.